Всем привет, друзья! С вами Инна Жарая. В этом видео я покажу, как создать тычинки для гортензии различными способами. Первым вариантом я пользовалась довольно часто, особенно когда под рукой нет глины или нужно сделать очень быстро. Понадобится 4 тычинки. Срезаем нить на 1,5-2 см в длину и соединяем с проволокой. В моем случае это проволока в бумажной обмотке номер 26. Закрепляем тейп-лентой, разрезанной повдоль на 3 равные части, а если так работать сложно, возьмите тейп, разрезанный повдоль на 2 части. Первый способ готов, приступаем к следующему. Сверху на проволоке делаю небольшую петлю и далее буду работать с клеевым пистолетом. Наношу на эту петлю небольшую капельку клея. Чтобы капля приобрела круглую форму, постоянно вращаю проволоку, пока клей не начнет остывать. Как только деталь приобретает нужную форму, тут же охлаждаю ее в воде. С помощью канцелярского ножа делаю 2 пересекающихся линии вверху детали. Затем прорабатываю боковые части, и если деталь остыла, можно прогреть инструмент с помощью зажигалки и снова проработать каждую линию. Тычинки необходимо окрасить в зависимости от выбранного вами цвета или оттенка гортензии. Я крашу в белый и таким образом делаю заготовки, если еще не определилась, какой будет предстоящий цвет изделия. Ну и следующий вариант – это создание тычинок из самозатвердевающей глины или холодного фарфора или детской самозатвердевающей массы для лепки. Также на проволоке в бумажной обмотке делаю небольшую петлю, окунаю ее в клей ПВА, отделяю небольшой кусочек глины и плотно зажимаю вокруг этой петли, формируя круг. И снова работа со стеком или с канцелярским ножом. Делаю 2 пересекающихся линии сверху, затем дорабатываем их по бокам. Для крупных сортов гортензии подойдет шарик диаметром 3-3,5 мм. Для сортов более мелкого размера необходим шарик 2-2,5 мм. Следующий способ – это создание тычинок из зефирного фоамирана. Понадобится белый или молочный зефирный фоамиран. Я беру красный для того, чтобы камера лучше держала фокус. Разогреваем утюг в режиме 2-2,5 и подготовленную деталь скручиваем с помощью губки. Так как при прогревании зефирный фоамиран склеивается между собой, у нас получается вот такая круглая трубочка. Деталь очень сильно разогревается, и в этом случае советую работать в перчатках. Я работаю без них, и теперь, когда растянула вот так фоамиран, дожидаюсь его полного остывания. Прогреваю трубку с тыльной стороны до тех пор, пока фоамиран не вернет свой изначальный размер в диаметре. Условно делим круг на 4 равные части и каждую отдельную сторону прогреваем и продавливаем либо стеком, либо канцелярским ножом. После того, как тычинка готова, саму трубочку необходимо истончить. Перетираю ее хорошо между пальцами, скручиваю в одном направлении, прогреваю на хорошо разогретом утюге, но не растягиваю в стороны. Таким образом нить становится более жесткой. Этот способ не является самым простым, но иногда я использую и его.
Друзья, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, комментируйте данное видео и нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить интересные новинки. Всем пока и до встречи в нашей творческой компании.